насади виноград, и от плотом огради его, и ступа в нем точило, и создаст полк, и даст пир делателям пивотырье. Егда же приближится время плодов, посла рабы своя к делателям, приятели, плоды его. И демши делатели, рабы его, овага ува биша, овага же убиша, овага же камнем побиша. Так и посла ины рабы множащие первых, и сотвориша им такожде. Последи же посла к ним сына своего глаголя, усрамятся сына моего. Делатели же, видевши сына, реша в себе, все есть наследник. Приведите, убедем его, и удержим достояние его. И демши его из ведоша вон из винограда и убиша. Егда упо приедет господин винограда, что сотворит делателем тем? Глаголоша ему, злых зле погубитых, и виноград предаст иным делателям, и же воздадят ему плоды во времена своя. Глаголоем Иисус, не стелет шрини николи же в Писании, камень, его же мне в ряду сотворишь озиждущий, все без во главу угла, от Господа бы все, и раздельно во очи вашею. Рече Господи, о пришедшем к нему Иуде, горе вам, книжницы и фарисеи, лицемери, яко зиждите гробы пророческие и красите раки праведных, и глаголите, аще быком были во дни отец наши, не быком оба общницы им были в крови пророк. Тем же сами свидетельствуете себе, яко сынове сбивших пророки, и вы исполните меру отец ваших. Змея, порождение ехидного, как убежите от суда огня гиенского? Сего ради се оспаслю к вам пророки и премудрые книжники, и от них убиете, и распнете, и от них биете на сонмищах ваших, и исчините от града во град. Якуда придет на вы всяка кровь праведна, проливаемая на земле от крови Авеля праведного до крови Захарии, сына Варахина, его же убийстве между церковью и Отавием. Аминь, глаголю вам, яко придет вся сия народ сей. Иерусалиме, Иерусалиме, избивы пророки, и камни побивают посланные к нему. Колько рады восхотел собрать и чада твоя, яко же собирает покош птенцы своя под крыле, и не восхотесте, все оставляется вам, дом ваш пуст. Глаголю вам, яко не имати меня видя от селя, дом где же речете, благословен гряды, во имя Господа. Все.